Поэтому, если вернуться к проблемам с энергетиками, ну, сегодняшнее их предупреждение, ну, скажем, носит формальный характер, я считаю, потому что. И, честно говоря, это предупреждение даже не за долги по электроэнергии. Они могут себе позволить э, пригрозить отключить предприятие и город лишить без воды за то, что, видите ли, у нас не создана автоматизированная система коммерческого учета электроэнергии. Даже такое они могут позволить. Есть официальное предупреждение. Хотя, на самом деле, э, мы, мы э, их предупреждали о том, что систему мы создаем, и мы сейчас завершаем реконструкцию в комплексе и делаем э, автоматизированную систему управления предприятием в целом. И система «Скуя», так называемая, она была сделана. Три месяца тому назад им были предъявлены, предоставлены документы на согласование. Ну вот они считают, что могут шашкой помахать для того, чтобы пригрозить предприятию и вести себя вот таким вот образом по отношению, вызывающее, по отношению, я по-другому не могу подобрать слов, по отношению к нашему предприятию, по отношению к жителям нашего города. Ну как это так, вот за такую мелкое, скажем так, тем более сделанное, вот... Такую причину смогут угрожать предприятия, то, что город весь останется без воды. Это, конечно, не делает им чести, тем более мы их и предупреждали об этом, и говорили об этом. Поэтому я вот, вынужден и в средства массовой информации об этом сказать на сегодня, для того, чтобы как-то упредить. Вот, и монополиста, который есть в нашем городе, мы должны сообща каким-то образом, попытаться, ну, может быть, не бороться, конечно, находить общий язык. Хотя, можете уточнить у наших коллег Житомиры. вот у них там постоянно идет уже такие превентивные военные действия с водоканалов, плод до того, что там демонстрации, плод до того, что пикеты, построение кобн потому что их периодически отключают действительно.